Привет, привет, Ада, всех видеть. Ты приехал туда едните. Ну что, решил я залететь в Хогвартс. Ну же, конечно, начал трахан кататься, не удержался, так сказать. Сейчас я все проверю по быстрому будем запускать. Вот тут трохи так не вон оно, Как <къем> с танками. Все есть. Ну что, погнали. Сейчас там Я начал играть, офигенная игруха. Я даже не спал толком. Ще, типа, не спал. Проснулся, что там, блин, в 10 вечера, короче, до 4 утра херяч. Но это чисто игруха для фанатов. Тупо для фанатов. А если не фанат, то... Не зайде она вообще музычка, там все, атмосфера. Ну, я десь там пару миссий Не Небагато. Хогвартс. Нажми любую кнопку, чтобы офигеть. А, я знаю, что я не сделал. Секундец, я знаю, что я не сделал. Я в ОБС я ж не поменял на Хогвартс. Не час, секунду эти фигня. Сейчас, секунду. Надо же найти его, но так картинки ж не будет. Сейчас. Только где он, но я уже забыл. Сейчас я сделаю. М -м -м, захопление игры. Вот Блиц. Мне надо Хогвартс. Хогвартс Легаси. Все, сейчас все будет. О, четко. Не забыл просто сделать. Все, має бути картинка. Все, есть, ну теперь четко. Ну, я же только танки в основном стримлю, поэтому я забываю, что шо... блять, забываю, что треба переключать. Что, погнали, Гарри Поттер, я так и назвал, Гарри Штопор. Там же треба переключать сцены, я же в не танки херячу Мне не надо этого дела. Так, что там, боритесь с профессором Фигом? Погнали, я каким же перекидончик, да? Приоделся парень. Парниша приоделся уже. Так, включаю эту штуку. Понимаете, куда я иду? Наверное, не туда иду. Наверное, мне наверх надо. Да, мне сюда. Не потуплю это, мама, особенно. Может, и потуплю это, потому что я не настраиваю ни битрейт, нифига. Или потуплю. Да, не вроде, нет. Меня не больше потуплю. Я их маяч сейчас Что-то до него далеко бегте, ребята. все в стиле, все в движе. Все четко, красиво. Скажу, видюху надо, потому что я куча нормальных игр, но... Не могу кататься, потому что без видюхи мне тяжеловато. Оно все меня нагружает жестко. Ну и что? Хорош. Ну и что, оно застревает. за, что там а как далеко бігти? ну короче такая груха типа в как ведьмак реально четко, куда мне наверх, нанес, наверх я ще один-движ зроблю, куда я побіг не туда ну ну и куда мне наверх ну, он ну, показывает сюда, а он и открылась. Давай иди. Пожалуй, стример на месте, да? Я здесь. А ну секундец! Секундочку, тут это движуха надо сделать. Пожалуй, стример на базе, да? Не, не взял видюха, это значит, выжимаю максимально с все. Та не взял. К сожалению, еще пока не взял. Не решил Фоуэрс поиграть, да. Ну не знаю, за тупо Фоуэрс покатать, не знаю. Херово, что по-российски. Темным свечением и что тот дракон не шейник. С его по помощью Радрок управлял драконом, но как и зачем отправить троллей в, в Мне не удалось случайно подслушать разговор Реднорока и Виктора до Витька! Да еще с Руквадом? Пока руку развивался, мы мной. Сирена все. Не, тики начал. Пару миссий пришел и решил в стрим включить. Пару Ну, игрушка классная, но чисто для фанатов, реально. ты бы я сейчас что-то неправильно скажу. Прискорбные новости, если за вами охотятся гоблины Ран и темные волшебники, значит, им нужно содержимое этого сейфа. Медальон. Тут типа отсылки жесткие я до Харри Поттеру. это же карта. Помните? Это карта Хогвартса, чтобы не терпится что one же там может быть, но...

Що там, завдання є. Что нема нічого тут не интересно, ніяких плюшек. Тут прикольно, що типа, оце все, що на тобі надіто, воно, по-перше, де разных типа цветов. друге воно тобі, типа, як броня дає. Там, наприклад, шарф плюс 5, там кловкості, то плюс магія, типа, прикольно, типа. Ну, типа, замучена ігруха в стилі Ведьмака. Ну даже типа даже вот все вот все приколы, вот так как Ведьмака. Вот ты можешь изучитываться все. все. Ты же сам там зелье варенье, то есть. Оно все в стиле Ведьмака. И ж бачите, даже подмотив его под, под Гарика Штопора. Бачите, похоже, трахан. Не было такого шрама. Ну вот я взял другой шрам. Чисто гарик штопор. Так, ну что, погнали. Включаем GPS навигатор. Полетели. gps чисто полетел пропустите меня я хочу учиться тут тоже типа прикол что ты сразу типа короче с улыбки сразу же нарисовываешься там типа нихера себе знающий чувак там все приходишь на пятый курс что, она под Да. А под кстати, или нет? Мне интересно. Напиши чатику, пожалуйста. Ну, может, и под лагу, Тетраган. У меня все на 100% нагрузка. Процессор 100%, видюха 95%. Тяжковато <говорит> без видюхи. На, «На ка ка? ко мне, и мы начнем... In... In... О, уже you know инцидент. <плевит> ну, я уже сейчас же ничего не сделаю. Чешу ты мою сюда. Местами предлевают опусти настройки. Ну, чекай, вообще подавлюсь, что это и настройки. Давай, сейчас подаемся. Настройки. Режим масштабирования. Вертикальная синхронизация. Это включено, что можно выключить. Частота кадров. на поставь 60, HDR. Калибровка изображения размытие в движении, глубина резкости, хроматическая аберрация. Я вообще грибу, что это такое. Ты, Влад, не знаешь, что это такое? Я вообще не знаю, что это такое. Ну, процессор стоит, Родион. Ну, это, пожалуй, все, что тут можно сделать. Frame generation выключена режим масштабирования. Режим масштабирования определяет расширение, с которым отображаются кадры. Режим называемый Quality вводит в картинку с более высоким расширением время времени, как режим перформанс, нацелен на достижение более высокой частоты. Да я грибу тут ультра баланс от Quality. Давай баланс поставлю. Низкое сглаживание и так стоит. Выберите монитор. А, ну сорян, Антон. <laughs> Антоха, сорян. Ты <laughs> да я ж не бачу ни хера. <laughs> да, это тут нет, это все, по-моему. Это, по-моему, все настройки. <laughs> Шо? Ну, качество, а, вот, ну да, Бля, стоит все на среднем, а трассировка ключей выключена. Ну, кстати, рекомендуемой ну хоть стоять, что тут можно. Качество тумана можно скинуть и на низкое. Качество неба можно скинуть и на низкое. Пост обработки, растительность давай поставим на низкое. Качество тени давай низкое. Качество текстур, ну будет. Количество дистанции обзора обитателей Давай качество дистанции обзора низкое. Качество материала, качество эффекта. Ну, хай буду. Применить настройки. Да, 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 так я поставил. Что я же поставил? Ну, качество текстуры, ну хай будут текстуры. Но я уже бачу, что падает. Ну, я тип, я бачу, что уже падает. Сейчас, секунду картинку себе подниму, бо ни хера не видно мне. Сейчас должно быть четко. Что там, звук нормальный, да? Четко что-то. Все есть, погнали. Это мышка, блядь. Харить в Попробуем. О, Трахан скинув. Но зато сейчас лагать не буду. Старый, ты согласен. Сейчас, по идее, не мое лагать куда бегти? Сюда вниз. Ну, уже лучше не лажить. Ну, не лажа уже нормально. Да была бы карта, ты что гонишь, ты сам знаешь, блядь, на ультах бы шло бы вообще свистило. Просто то, что я такой не хотел сначала стримить, потому что я знал, что может быть все эти типа, подрочи. Давай, открывай. Блять, не с первого раза открываю, блядь. Тебе треба картинку зменшити, ставити меньше качество. Рано еще. <свят> Соби сейчас скину трохан качество на трансляции. Ух. <свят> сейчас секундец. Да я тоже так думаю. Я тоже так думаю, что оно из-за этого. Сейчас я скину троханцей. <клес> так, что мне надо? Что это, чувачок? Путего. Это не то. Я к тебе херню рубать. Ну и что? Нема нифига. Мне, наверное, вот сюда. К этой тете. А ну, мальчик. Це, наверное, ця херня. Це закрытый клуб, типа на дуэлях палочками. Мне на початку говорили, типа, как что захочешь, типа, потрениться. То типа заходьте, я сначала поначалу казал такие шутипа не надо, типа, это нелегально, типа, я хочу, типа, чтобы все было в Хогвартсе нормально, типа. Это типа история, аж как в Гарри, в Гарри Поттера история. Так. Просто в новом Ну, приз. Ну, давай. Я бы чуть, чуть подлутал, да, давай погнали, стартуем мы. Сейчас будет мясо. Так we'll я не помню, какие эти рубяты. Так, что там? Пробывайте желтые щиты, используя контролирующие заклинания, такие как левитация, чари левиоса. Привязка к цели. Капслуг позволяет вам отслеживать врагов без прицеливания. Нажмите влево-право для приключения между целями. Короче, можно просто капслуг это. Ой, прожали, Трахан. Ахуй, в ангар, брат! Ха-ха-ха, <связывается> вынес нахуй! <связывается> Блять, я тупо, блядь, взял... ...захерячил подругу, блядь. Я агребу. Агребу тупо типа вынес. И подругу. i shall. in fact, the second jewel is ready when you are. and as a fully initiated member, you now have access to the official crossed ones training dummy. <laughs> the you master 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 combinations. combinations, come and see me, and i'll set it up. again, congratulations on your first crossed ones victory. well fought. <laughs> no,

Да mm, давай yes. знаю. Насрать вообще. Еще вас так много. Ну, no, я выкупаю уже, выкупаю. Местный. На, ага, блять, выноси мусор, что это такое, девочка? Что там шьется? Ты Та иди ты. Я не попал. Нормально мочиться? А сейчас на проживание херово так. А чем не можно стрелять, именно да? Поражение слился? Да, давай еще разок, потому что меня назвали жестко. Но не было этих, блядь, не было... Блядь, они по мне какой-то магию херачат, я не выкупаю какую. Вот это неправильно нажимаю. Надо же и нажимать, блядь. А, то есть, если я выкуп встигаю... Что наш яйца, блядь, с цикуха?